Їхня зброя ножиці і шпильки, їхня сила креатив, їхня ціль ваша краса. Тотальна, звісно, натуральність, яркий блонд, штриху, небесно голубу. плеча, це вже не актуально. А що ж актуально? Які останні тренди індустрії краси? Про це розкажемо далі. Автори стилю зірок шоу-бізнесу найкращі майстри парукарського мистецтва, нейл-арту та Мейкапу із Києва та Харкова, побували у Сумах. Всім здравствуйте. Наш любимий город Суми. У нас вже добра традиція У Харкова приїжджати в Суми. Динамічно і весело. Уже третій рік поспіль вони приїздять до нашого міста, аби оцінити роботу сумських стилістів. Расскажите свои впечатления от сумского чемпионата. Вы уже в третий раз возглавляете жюри, парикмахерскую коллегию и вообще жюри в целом. Ваши впечатления, что за три года поменялось, уровень сумских мастеров? Поделитесь, пожалуйста. Всем здравствуйте. Действительно очень интересное событие, которое происходит третий год. Достаточно количество людей. Я вижу, что интерес возрос в два, то и в три раза. Потому что а, подтягивается э, сюда как с Киева, как с Харькова. Это значит, что этот конкурс растет, набирает обороты и очень радует формами, линиями в прическах, в стрижках, новые тенденции. Ребята, которые участвуют сегодня на сувских конкурсах, они могут развиваться дальше, идти на чемпионаты Европы, мира, побеждать, выигрывать. Это определенный азарт, интерес к своей профессии в первую очередь, потому что если мастер развивается, он растет и он может предоставить более качественную работу. Юр, поделись своими впечатлениями от третьего Сумского открытого чемпионата. Ты уже у нас в третий раз. Что поменялось, что на твой взгляд хуже стало лучше? Ну, во-первых, добавились участники. Вот сейчас мы отсудили номинацию ⁇ Свадьба ⁇ Больше 20 человек, даже для Украины, национального конкурса это очень много очень много женских причесок, не порадовали э, немножко мужские мастера, потому что мало было мужских работ. почему-то сумчане больше выступают в номинациях э, женских. М -м, уровень работы возрос, э, конкуренция порадовали учащиеся, которые сделали работы некоторые лучше мастеров опытных. ну и вообще все очень динамично и весело. Ц Третій відкритий чемпіонат з перукарського мистецтва нігтьової естетики та макіяжу. А чому ви вирішили прийняти участь у цьому чемпіонаті? Я вже прийма... приймаю участь вже не перший рік, мені це подобається. И ну, я адр... цей ну не можно его передать словами. И конечно, большое хочу сказать спасибо моей маме, маме Ире, в том, що она меня всегда поддерживает. мама пирука, Без этого нельзя. Это, это праздник, праздник всего, красоты. Ну я не знаю, ну вы посмотрите вокруг сколько людей улыбается. Даже в наше такое время непростое, а тем не менее людей хватает сил прийти сюда, да, вот даже приехать с других городов, там еще как-то и поучаствовать в таком прекрасном событии. А то, что Марина говорила, за адреналин, это такой хороший, действительно, вот он способствует, допустим, ну каким-то даже, ну, более хочется еще что-то попробовать, еще. Я уже как-то вот, как преображаюсь в ее, вот я уже как-то немножко по возрасту. Ваш парукар, ваша донька. Да. Ви навчили доньку, тепер вона ваш перука. Да. Так, це моя любима невесточка, донька. Донька, а хто ж? А у вас така незвична зачіска. Як ви зараз? Де ви навчаєтесь? Як ви зараз завтра підете на заняття? Я навчаюся у школі у 11 класі, але я люблю неординарність, тому я, мені подобається ця зачіска. І колір також. А яку жінку ти сьогодні представляєш? Ну, така, це жінка. Женщина... Которую просто так не возьмешь голыми руками. Такая, что-то женщина вам, потому что образ, костюм, украшения, каблуки. Оно все соответствует. Ну и прическа говорит а, о а мозгах. А зараз порады видно моды Тастылю прежде всего в макияже должна быть более легкость, прозрачность. Хотя, конечно, и с вечерней, это сейчас смоки очень модный макияж, который действительно в такой тренде сейчас идет. Более пастельные губы. Ну, хотя все равно любой макияж подбирается именно к типу лица, к свежести, к настроению, к солнечной погоде, к прекрасным мероприятиям. Поэтому как бы не было, все равно все это идет индивидуально, поэтому я предлагаю всем сумчанкам обращаться, конечно, именно в салоны для того, чтобы их могли подчеркнуть, рассказать, показать, потому что как бы не было, но специалисты намного больше смогут помочь, рассказать и подчеркнуть внешность любой нашей красивой женщины, сумчанки. В этом сезоне, в этом году очень модно будет два цвета: это такой небесно-голубой и нежно-розовый. То есть, собственно говоря, сумчанки будут этой весной, практически как сама весна. Это небо, которое мы так ждем после зимы, вот должно быть такое, знаете, прозрачное, они должны быть такие невесомые, радостные, скажем так, да. И нежно-розовые, кремовые цвета, которые ассоциируются у нас с цветением, да цветами, с весной, с радостью. Это может быть блеск для губ какой-то, легкий, знаете, такой невидимый какой-то, может быть, оттенок на веки. Но все такое легкое, прозрачное, чтобы женщины, знаете, уже отходят в прошлое, вот эти яркие макияжи, такие насыщенные, которые делают женщину взрослее. Хотелось бы юности, весны и радости. По поводу трендов. Как видите, в тренде тотальная натуральность. Я шучу. Это конкурсный макияж, это подиумный макияж, утрированный, большой. Это творчество. Это то, что рисуют мастера практически кистями, большими тушевками, с большими декорами в соответствии с большими костюмами. В соответствии с большим костюмом. То, что касается трендов этого года, безусловно, это тотальная натуральность. Вот так называется первый тренд. И если говорить об исполнении этого макияжа, это самый сложный в исполнении макияж. Самый сложный. Это так кажется, когда ничего не видно, все естественно. Попробуйте, сделайте. Это должна быть хорошая тональная основа. Безусловно, уход. Безусловно, грамотно подобранная по колористике. Какие-то тени, какой-то лайнер. Красивая бровка, которая не должна быть темной у блондинок она должна чуть рыжить, если у вас есть в волосах рыжий цвет. Ну и для вечера вечерний лук остается, это голливуд, голливудский стайл, да, это красная дорожка, это красная помада. Но не классический ред, а чуть-чуть холоднее, ближе к коричневому, вот вариации красного цвета. посоветуйте, пожалуйста, сумчанкам, как выглядеть красиво, быть в тренде это весну. Прекрасному населению сумского, да, сумскому населению хотелось бы пожелать и посоветовать всегда быть свежими, красивыми, как говорят мои коллеги, иметь фреш лицо, вот, то есть, конечно, натуральность, здоровый вид, вот, что, в принципе, мы показали сегодня на подиуме, в свадебных макияжах и в подиумных работах. Но не надо брать это за основу, потому что все-таки это фейс арт за моей спиной, да, это фэшн, это мода, это мода своего рода, э, скажем так, своеобразная, да, и высокая. высокая мода. Да, ее не всегда нужно принимать за основу и идти с этим в жизнь. Вот. А в жизни, я же говорю, все-таки э, наша мода придерживается сейчас натуральности, свежести, лоска, чистоты и здоровья. Вот. Поэтому весна должна быть здоровой, красивой, аккуратной. И, конечно же, нежной. Саша, расскажите, пожалуйста, какие это весной модные оттенки цвета волос, что женщинам посоветуете, чтобы встретить весну модными и красивыми? Э -э новые тенденции, цвета, как бы это ни звучало, грубо, это выленившие цвета, немножко вымывшийся, то есть не совсем яркий, не совсем углубленный, вот просто вот те тона, которые после выгорения солнца, вот вот в таком плане. И ну новые тенденции этого года: пепельный цвет, прям такой вот. Можна сказати, е, земельний, е, асфальтний, е, більш холодний і на е, е, яркий блонд. Київський салон Сумчанина Сергія Зими відвідують зіркові леді Єва Пушміна, Ольга Сумська та Анастасія Приходько. Своїми секретами він ділиться із нашими глядачами. На самом деле в тренде быть, главное хорошо себя чувствовать, да, тренд есть трендом, но каждый человек должен выглядеть индивидуально, поэтому, а весна всегда время для перемен, поэтому нужно просто поменяться, нужно добавить какой-то штрих, элемент, новый цвет, новый оттенок просто поменяться, и тогда захочется жить будет веселее, красивее и вы почувствуете весну. Яких змей бажает особенностью вы, ну своим клиентам например. какие змеи вносит это вы в их образы? можно какие-то колор? Ну знаете, сейчас немножечко Америка, там Европа нам диктует холодные оттенки. Ну честно, я как мастер их не люблю, поэтому они скучные, грустные, серые. Ну, я все-таки считаю, что нужно добавлять теплых, ярких. Э -э для каждого понятия яркие разные. Да? Для одного это красный, для одного это немножечко там персиковый. Главное, поменяться. Що ти порадиш жінкам цієї весни, як її зустріти, щоб бути у тренді, бути найводі? Е, мода на стрижки, мода на красиві теплі відтінки. Е, ждем весну, ждем сонця, поэтому окрашуємося во всі відтінки золота. Вот, а стрижки подвижные, нічого масивного і без фіксації. Тобто короткі зачіски? E, Кожди ся выбрать вибрати и короткую, очень короткую в мужском стиле стрижку, так і длина по плечі ниже плеча не актуально. А що нам порадить Олена Філоненко перукар ведущего ведучого колі Сергій. Как стріч 8 марта Что вы порекомендуєте в прическах? Какие сейчас самые модные, самые стильные причоски. Модные тенденции, конечно же, диктует весь мир более естественные. Если это локоны, они должны быть слегка растрепаны. Такой воздух в волосах должен присутствовать, чтобы они смотрелись очень легко. Не делайте монолитных причесок. По цветам очень нежные, пастельные тона рекомендуются. Также контраст уходит. Мы все ближе и ближе идем к натуральности. Но это не значит, что мы не должны красить волосы и ухаживать. За ними, конечно же, есть различные красители, тонирующие, которые можно дополнить оттенок, либо же освежить цвет волос. Зустречаемую весну красиво и помните, главный тренд – это индивидуальность.